Порой сердце у меня бывает твердо, как гранит. Порой охватит суета, и быстро дни мои летят. Порой бывает, что уста слов лишних много говорят. Порой у веры нет во мне, и я бываю духом слаб. Порою даже в тишине я дум суетный, жалкий раб. Но лишь я к Библии прилегну, начну слова любви читать, то ощущаю наяву, как в сердце сходит благодать. Тогда бываю я в слезах, и Богу искренно молюсь, и оставляя всякий страх, на крыльях веры я несусь. Тогда живу я для других и забываю сам себя. Я не ищу богатств мирских и всех готов прощать любя. Тогда хочу я всей душой превыше звезд ночных взлететь, и там в обителем святом Творцу хвалу свою воспеть. Аминь.